Рыжий кот по имени Лучик появился в семье Веры Александровны не так давно, всего год назад. Среди своих сородичей в доме он самый молодой мурлыка. Одному серому коте 8 лет, а черной кошке Лоле и вовсе все 11. Лучика подобрали на улице во время сильного снегопада. Итак, сама история. Новичок прожил в новом доме месяц без происшествий, а потом с котом начали происходить странные метаморфозы. Рыжик начал воровать еду, любую, какую мог утащить на улицу. Кусок пирога, куриную голень, остатки пиццы и тому подобные лакомства. Главное, чтобы можно было захватить зубами и нести. У Веры Александровны начало кончаться терпение. Женщина удивлялась, откуда у такого небольшого котейки такой аппетит. Ведь однажды подросток смог украсть даже курицу. Летом двери в частном доме были распахнуты настежь, так что Лучик без проблем скрылся с тушкой за горизонтом. Вечером пришел с виноватыми глазами. Вера Александровна выругала его и пристыдила, а потом еще и веником пригрозила. Сработало, вот уже пару дней ничего не пропадало. Кот не выходил на улицу и сидел как в воду опущенный. Вере Александровне стало жаль питомца. Разморозив голень, женщина сама предложила коту взять ее. Мурлык обрадовался, но мясо не взял, побежал впереди, зовя женщину мяуканьем. Вера Александровна захватила ключи, голень и, наспех закрыв дверь, побежала догонять кота. Идти пришлось недолго, минут 10. Лучик привел хозяйку к заброшенным складам, а там собака. Наверное, со щенками, подумала Вера Александровна, но нет. Навстречу Лучику выбежали два замурзанных рыжих кота. Собака радостно облизывала Лучика, а коты терлись о ноги женщины. Вера Александровна все поняла. Наверное, Лучик тут жил раньше, вместе с собакой, сородичами, когда был котенком. А мохнатая собачья мама согревала его в холодные зимние ночи. А может, и выкормила, кто знает. С тех самых пор прошел год, и многое изменилось. Черную собаку назвали мамкой. Живет во дворе Веры Александровны. У нее есть своя будка и пожизненное обеспечение. А двух рыжих котов взяла соседка женщины. Уж очень любит кошачье племя. Вот так добрый кот по имени Лучик помог своим друзьям по улице обрести дом и счастье. Далее подборка котов, которые просто обожают своих собак. Милая дружба, вопреки стереотипам.